Я, кстати, даже не знаю, как их включать, эти полицейские медальки. А, так он хорошо топит. Что ты? Ты на своего же либо? А еще, ребят, сейчас будем искать полицию. Пофиг на ту, там не сработало. Покажу как. Вот. А, это не так. Он хорошо стантит. Стантить это, если что, Вилли. Стант. Да. Вот, полиция. Блин, она, наверное, на нас среагировала. Надо от нее уехать быстренько. Ну да, конечно. Сейчас меня еще фура собьет. Иди нафиг, ты видишь, я тут еду. Придурок. Ну как хорошо дрифтит. Да, и едет. Едет тоже неплохо. Вот тормозит плоховато. Сейчас ищем полицию, я вам покажу на примере. Полиция. О. Тормозим, чтобы они нас сразу не ловили. Отъедем. Еще и догоняем. Смотрите, какой прикол. Просто останавливаемся, они поворачивают, и мы уезжаем. Ой, я знаю, что будет, если мы бы заехали. О, полиция там была. Вы заезжали когда-нибудь в воду? Ну, вот так вот. Вот что будет. Еще у меня есть самый дорогой мотоцикл и самый быстрый. Сейчас покажу этот самый дорогой мотоцикл. Вот. Я его не сильно прокачивал, потому что не особо хотел. Ну, в этой игре только тюнинг можно прокачать. Скорость никак не прокачаешь. Вот. Этот мотоцикл настолько упрямый, то что от своего же газа дает еще больше вилли. То есть смотрите. То есть тут нельзя зажимать газ, когда ты на вилли. А вот на тех мотоциклах, на которых я катался, я просто зажимал газ, когда я на вилли. Вот это я купил. Первый начать. Вот, я зажал газ случайно. И упал. Даже если с первого сейчас начать, он все равно упадет. Потому что у него разгончик быстрый. Из-за этого получается. Вот такое. Покажу сейчас вам мотоцикл. Ну, как можно зарабатывать деньги. Пропустили мы его. Зачем просто? Все, пойдем в игру. Смотрите, он как питбайк, да, для подростков.
Не сильно много топит, но и не мало. 150 километров точно есть. На 4-й 150 делали. Вот просто зажимаешь поворот, зажимаешь вилли. И вот оно крутится. Можно еще, конечно, газ зажать. Кстати, вот, ставлю вилли, зажимаю просто газ, и я никак не падаю назад. А на мотике, который самый быстрый, я падаю. Вот надо это где-то на тротуаре делать. Вот. За это дают деньги. Просто вот так вот зажали. И все. Вкусно. Ну ладно, думаю, на этом уже прощаться. Так что... Не знаю, какой мотик поставить на фон. О, это вот мотоцикл с девчулей. Да. Ну, думаю, уже заканчивать. Так что ставьте лайки, подписывайтесь на канал, пишите комментарии, ставьте колокольчик. И до новых встреч, друзья. Пока-пока.